Уходят те, кого любил, уходят те, кто был мне мил. Просто хочется молчать, как мне с этим жить? И не найти уже покой от этой скорби неземной. И сердце рвется пополам, я знаю эту боль. Словно свечи тают слова, голос слышен едва. Губы повторяют, как жаль. Тихо плачет рояль. Поздно бьем колокола, поздно говорим слова. Печально и нереально больно. Тает скорбная свеча. Молчу, но хочется кричать невольно. Прости нас, Господи, за слезы и печаль. У каждого свой путь земной, своя надежда, свой герой. И это странная судьба, у каждого своя. Они уходят как-то вдруг, они уходят невзначай, уходят на последний круг, а вслед прости, прощай. Словно свечи тают слова, Голос слышен едва. губы повторяют, как жаль. Тихо плачет рояль. Поздно бьем колокола, поздно говорим слова. Печально и нереально больно. Тает скорбная свеча. Молчу, но хочется кричать невольно. Прости нас, Господи, за слезы и печаль. В дорогу грез и вечных снов уходят те, кого любили. И не найти уже слова, но ваша музыка жива, и так будет всегда. Поздно бьем колокола, поздно говорим слова. Печально, печально и нереально больно. Тает скорбная свеча. Молчу, но хочется кричать невольно. Прости нас, Господи, за слезы и печаль. Прости нас, Господи, за слезы и печаль. Прости нас, Господи, за слезы и печаль. Дай Бог, все будет хорошо. Пока все тут. Дай Бог. Да я уверен. Что, дорогие друзья, идут съемки нашего клипа. Slowly. More slow. Continue walking. Continue walking. Вот он, наш режиссер. Работает.
Ай, красавчик, Артемий. Okay, slowly. More smoke if you can, guys. Keep puffing. Okay, cut. Ну что, дорогие друзья, начинается потихонечку съемка уже. Сейчас мы сделаем, как мне сказали, мейкап. У меня мейкап будет один, красные губы и все. Получается, Валерия нормально все сделали, а мне не надо много мейкапа. Просто вот губки поправить и все. Ну окей, в общем, у нас начинаются скоро съемочки. Мы сейчас делаем мейкап, переодеваемся и будем снимать вам целый общий исход. Мы продолжаем, как продолжаем, вернее, мы сейчас снимаем самую главную такую сцену, если можно так сказать, апофеоз, в конце припев с хором. Сейчас эмоционально. Класс. Guys, how are your candles? Ой, бывает. Знакомство со свечкой произошло. По-другому, с другой ракурсом.